Николай Некрасов. Имперский дух. Влюбился отрок, кучер Ваня. Всегда сердечно и мила она плодом утех была сиятельного князя. В бане с дворовой девкой хулиганя князь распалился до бела, та от него и понесла. И дочке полюбился Ваня. Имперский дух, он в чистоте достойного дворянства рода, когда для пущего дохода и дам с глубоким декольте в боголюбивой доброте во славу русского народа дельцы в любое время года торгуют братом во Христе. Врачуют дух степные дали, в лесу прохладном тень густа. Они разлучены спроста, друг друга больше не видали. А господа ее продали, как лошадь, но без хомута, вблизи Кокушкина моста, его на Лиговском канале.